Вечер добрый, на обзоре у нас Мини Купер 2 литра турбо на полном приводе. Автомобиль до Владивостока под ключ был 3 миллиона рублей с растаможкой, с утересбором. Получается 306 лошадиные силы, разгон 0-100 5 с копейками. Автомобиль у нас, смотрите, самое интересное показать. Я ожидал просто эмоции вызвал. Это выхлопная система. Выхлопная система двухлитрового двигателя. Шалеть, такие мини-отстрелы присутствуют. 21 год, 11 месяц, пробег 34 тысячи, 3 миллиона. Вот, Владивостока.